Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Даша, и это мой канал, добро пожаловать на него. Перед тем, как начать это видео, я хотела бы вас попросить большущие извинения за то, что на моем канале очень давно просто не было видео, просто очень. Я заболела всю эту неделю, я болела и до сих пор болею на самом деле. Просто решила снять для вас такое видео, чтобы хотя бы немножечко и себя подбодрить, и вас тоже. Кстати, мне уже намного лучше, у меня кашель, просто ужасный кашель, болело горло, и оно, слава богу, уже прошло. И нос, естественно, насморк начался, и голос у меня, конечно, понятно, что немножечко другой, но все-таки уже выздоравливаю. Харе. Кстати, хотела сказать, что у меня появился хомяк, ее зовут Боня, и я ее вам сейчас покажу. Блин. Слава богу, что она сейчас выбежала, потому что она бегает. Это хорошо, потому что иначе бы она сидела дома и просто тупо спала. Начинается. Проехали. Я почему решила снять... Кстати, я снимаю для вас именно рум-тур, потому что я снимала рум-тур как-то раз уже в первый день. Я все уже расставила, у меня уже все немножечко изменилось. То есть, как бы все вещи свои я уже расставила, и поэтому снимаю видео, поэтому начинаем. Эх, старость не в радость. Серьезно? Она боится? Моя маленькая девочка, хорошенькая. Дунька. Ладно, пошла она гулять дальше. Я думаю, что это место вы уже абсолютно все полностью знаете. Я хочу сказать, что мама здесь какие-то причиндалы разложила на свои тумбочки. Там все, мамина комната. Ничего нового, в принципе. Ну, этот коридор, вот, в принципе, тоже знаете. Самый обыкновенный шкаф, стеллаж. Только хочу сказать, что мы с мамой прибрали. Здесь все пусто. Ну, здесь книги и вот такая штука на День матери. Здесь моя коллекция, а здесь это помада, точнее блеск, две туши, у которых разные щеточки, вот эти для ресниц как раз таки, духи, ангел или демон, здесь, я надеюсь, что видно, Лави Эбель, Hello Kitty и какая-то Искада эликсир, вот это... Короче, коробочка с резинками. Тут еще разные штучки. Краски гуашь, тетради школьные, там проект еще по сказке какой-то, конвертик и штука такая в машину, короче. Коллекция, там все причиняла. Там книги разные и все такое. Дверь у меня как была белая, так осталась. Золотые места некоторые. И, в принципе, моя комната. Я только что заметила. Она боится, бедненькая. Она боится, бедняжечка. Смотрите, какая она бояка у меня. Уже не такая бояка. Иди ко мне. Серьезно? Ну, короче, вот так вот. Понимаете, да, в чем смысл тут? Доска, которую я просто свет там выключила. Короче, поделка самая дурацкая в мире. Там Даша плюс Ева. Моя сестра и ее муж. И т.д. Это, кстати, мой младший брат нарисовал мне такие разные рисуночки. Тут написана записка. Тут он цветочек мне нарисовал, розочку. А это я. Ну, это вы знаете. Здесь хомяк живет. Носочки валяются. Мусорная ведерко. И как раз таки... Я забыла, как называется. Блин. Короче, это розетки. Удлинитель. Мой стол рабочий. Стульчик в студию. На столе разместился блокнотик. Все будет замурчательный. Где-то фокус опять пропал. Тик-так, который я выиграла в Индиго. Кто живет в Калининграде, тот поймет. Есть такой развлекательный центр.
скотч Дирол, который, кстати, закончился. Я просто его хочу в личный дневник приклеить. И пучеглаз. А еще здесь стикеры и ленточка. А также карандашница. Пенал, аскорбиновая кислота, мой ноутбук и мышка. Я же говорю, у меня кашель. Кстати, я там сейчас смотрю сватов, по идее, но незаметно, да? Короче, проехали. Здесь елочка такая. И мой альбом для рисования. Кстати, зацените. Мой диванчик, на котором басики. Какое-то чудище и еще одно чудище. Это Винни-Пух. 2 подушки с этого дивана, потому что если они будут здесь, то, короче, места не останется, чтобы сидеть. Всякие пакеты, сумки и мой рюкзак в школу. Томпсон, это самое обыкновенное радио. С Новым годом такая штука, там типа делать, короче, надо поделки разные. Это дневной увлажняющий крем Рексона, старый Дейзик. Paint Set, я его, вот он такой, и, короче, разукрашивать надо. И вот такая штука, точнее, не штука, моя сестра. Это дерево какое-то, It's a Wonderful Life. Цветочки или божья коровка, или же цветочки. И цветочки. Дальше вот этого, я думаю, что вы знали уже и видели. Это занавески, которые, кстати, не всегда такие. Их можно сделать вот так, абсолютно прямые, но мы просто их всегда держим такими. Я не знаю, почему мы такими их держим. Ну, короче, проехали. Почему-то всем так нравится, так что не будем... Елка, на ней новиночка, на ней есть... звездочки, если точнее не звездочки, а эти вот, короче, гирлянда. Цветочки, мой телевизор, который маленький, здесь колонки, пульты от колонок, мое кресло, подушечка с вот этим вот, и мои колготочки, и свитерок в школу. Здесь такие уже обои, обычные белые, на самом деле, здесь везде. А это моя кровать, она пушистая абсолютно. Это плед такой, а так-то у меня там Винкс. Я не люблю Винкс, ну блин, я когда-то их любила, когда маленькая была. Собачара, вы ее все знаете. Тумбочка, в которой много всего. Есть блокнотики для сценариев, книжки там типа страшилки и идеи для видео. Еще одна тетрадочка разная. Там, короче, разная фигня. Здесь Little Pet Shop лежит. Что у нас тут еще? Здесь вещи для Little Pet Shop лежат несколько. И там всякие разные коробочки. Здесь опилки для хомяка, но которые уже заканчиваются, поэтому я их просто положила. Чтобы, если что, вдруг надо будет ее утеплять. Она снова вышла, ребят. Почему она уходит, когда я ухожу? Она меня боится. Какашка. Здесь ободки. Домик еще один ее. Такой вот с трубой. Модный. Мишка Тедди, который мне очень нравится. Это, кстати, вещи из этого домика. Это вот железяка. Это 2-й этаж. Ну, блин, получилось так, что лесенку оставили, оказывается, в Москве. Она снова здесь вышла. Он снова боится. Смотрите, смотрите, смотрите. Ой-ё-моё, я сама сейчас испугалась. Ладно, пока. Я поняла, что ты не в настроении. Хорошо, все. В принципе, это моя тумбочка, на ней ничего не изменилось, кроме как вот этого гнома. Я его уже показывала. Лялька, это пейзаж меня. Это мои руки. Вот такие. И звездочки, типа на фоне неба. Это космос, а это Новый год. Короче, у меня фантазия прет. Было такое. Ничего, бывает. Звездочки, которые уже всем известны. Моя сестра, ее подруга. Пожелания там разные моего брата. Моей сестре, извините. Вот такая штука, которую купила моя мама для меня. В комнату для декора. Здесь вот свечка. И, кстати, она звенит.
продолжаем. Продолжаем. Иконки. Не будем этого трогать. Подсвечник. Что-то еще. Вентилятор и колонка. Дальше там наверху совсем моя сестра. И куклы, и плетеные корзинки. И на этом все. Всем спасибо за просмотр. Ставим лайк, подписываемся на мой канал и пишем комментарии. До новых встреч. Всем пока. Все будет чуки-пуки. Эх, блин.